Бульдог по кличке Дог. Американская народная песенка. Жила-была старушка Фок, и у нее был пес Бульдог. Бульдог по кличке Дог. Надев пальто, старушка Фок ходила в магазин, а пес Бульдог по кличке Дог в квартире был один. Придет домой старушка Фок и принесет костей, а пес Бульдог по кличке Дог – Скорей зовет гостей. Пирог печет старушка Фок на кухне у плиты, а пес Бульдог по кличке Дог идет полить цветы. Берет пирог старушка Фок и чаю с молоком, а пес Бульдог по кличке Дог с ней рядом со столом. Под выходной старушка Фок скоблит и чистит дом, а пес Бульдог по кличке Дог Метёт полы хвостом. Приляжет днем старушка Фок немножко подремать, а пес Бульдог по кличке Дог зовет ее гулять. Сидит в тени старушка Фок на лавочке в саду, а пес Бульдог по кличке Дог играет в чехарду. По вечерам старушка Фок садится на диван, а пес Бульдог по кличке Дог читает вслух роман.